Славномерно стало. Славномерно стало. Славномерно стало. Славномерно стало. Славномерно стало. послать туда конца Ты поедешь? Нет, не Я уже был не, недавно, я... мне надоело. Может, Кирюша пусть поедет? Давно не Кирюша? Поедет. Да, он живет не только кегибист, но и патриарх. Давай, Кирюша, надо да ехать. Нет, не хочу я ехать сюда, в ту Украину. Там да эти все, все пособираются, снова то митинговать против меня. Не хочу я такого позора. Кирюша, со мной не спорь. Против страны не попрешь и против меня тоже. Кирюша, ты же знаешь

слава, братья мои, да будет царство вам небесное, да да земля вам Господня. Покайтесь, грешники, нет такого понятия как национализм. Покайтесь, грешники, покайтесь, иначе будет проклятие вам Господне. Ибо национализм это грех великий. Будет анадима вам всем, анадима. Национализм это выдумки антихриста, мазепы и бандеры. Анадима мазепы, анадима. Не бывать улицы мазепы в Киеве. Покайтесь, грешники, покайтесь. Да будет, да здравствует русский мир. Нет такой страны, как Украины. Нет. Слава России, Руси великой. Слава. Кто ты такие вообще? Я патриарх Москвы, сия Руси. Великий патриарх Кирилл. Да? Ты не похожий на патриарха. По Почему это я не похож на патріарха? Сын мой покайся! Грешная у тебя ныне футболка! Не должно быть такой футболки-то ныне. Сними ее, покайся, иначе анафема тебе! Анафема! А звідки ты приехал? С России! С Матушки России приехал! А у нас же ж тут Україна, мы тут господарі, мы українці. Нет такой страны! Мы будем вирішивать! Нет такой страны! А ну нет. давай ми О, Нет! Патриарх! Ось який він патріарх. наш патріарх. Ось такий патріарх з Москви приїхав. Тому ми сьогодні його відправляємо до Москви. Ще раз приведите, ребят, ребят, в сторону. Skål, skål, skål!